для вас на открытии этой чудесной выставки, прекрасной женщины, девушки, модели и актрисы Светланы. Аплодисменты, пожалуйста, Свет. Боже, это было. Апартенит. Интро. Шекспир. Генрих IV. Часть вторая. Пролог. Пролог к Малфою. Англия. 15 век. Площадка перед замком. Ворк, ворк, ворк. Входит, хвалит за творение Малфой. В плащ чела щитом языками. Кто из вас не ловит жадность шахов? Я быстро мчусь с востока на закат. И лошадью в пути мне служит ветер. Я разношу во все концы земли известия о делах земного шара. Нет выдумки такой или клеветы, которой бы я уже и не засорила. Я шил себе плащ из своих языков, чтоб имя угад на всех наречиях мира. Я говорю про мир в канун войны, я же вооружениями пугаю в дни тишины, когда земля полна какой-нибудь совсем другой заботой. Мало свирей, на ней играет страх. Догадка, ненаверчивость и зависть. Свистетные пикотки так легко, что ею управляется всех лучше. Многоголовый великан толпа, но это вам расшёбывать излишне. Мы с вами здесь как бы одна семья, и слишком хорошо друг друга знаем. Скажу, зачем я здесь, сюда летит, куда летит, здесь на победе Генриха. Мне надо неправды эту правду упредить. Пошел с Бори, разбито войско Персии. В крови бунтовщиков подобный бунт, но я не имею намеченных событий. Я здесь, чтобы расслужить, что жертвы Хотспура, Балкар и Монмут, и так вас обесклавил короля. Вот я какие бредни распускала по мелким придорожным городкам лежащим между Шрусбурийским полем и этой грозной каменной стеной, источенной червями, за которой родитель Хотспура Нортумберленд скрывается в притворном нездоровье. Гонцы сюда приносят только то, что от меня узнали по дороге. Он с надеждой расстался и ложной мечтой не обольщался. Уходит. Взрыв. Потом.